Вы на канале Sisters Show. И сегодня это видео будет полезно для слаймеров. Точнее, я вам буду показывать клей, несколько марок клея. И буду показывать, рабочая эта марка или не рабочая. Вот сюда я буду класть не рабочие, а вот сюда вот рабочие. Давайте начнем с нерабочих. Смотрите, очень многие, думаю, покупают вот этот клей. Тут даже не написано, как он называется. Очень многие покупают вот такой вот клей и думают, что он рабочий. Вот, новички. Так вот, ребят, больше не делайте таких ошибок. Из такого клея слайм не получается. Он у меня находится только для того, что я его добавляю, чтобы улучшить слайм. Но из него не получаются слаймы. А вот это уже интересная история. Берлиго. Я пришла в магазин, он тоже не рабочий. Я пришла в магазин, вижу там много разных марок клея. Я думаю взять побольше, чтобы сделать слайм, потому что ко мне скоро придут шарники. И я закупаюсь клеем для того, чтобы потом сделать много слаймов из этих миленьких шармиков. И я думала, купила Берлигу, стояла вот такая вот баночка и чуть поменьше, может быть вот такая. Я купила большую банку, которая дорогая, не дешевая, вот такую вот. Прихожу домой, совсем каплю наливаю, заливаю загустителем, а он не загущается. И тут я так расстроилась. Берлиго не рабочий клей. Я все равно его добавляю в слаймы, чтобы их улучшить. На этом больше у меня нерабочих клеев дома нет. Поэтому сейчас вам буду показывать рабочие марки. Так, давайте начнем вот с такого клея. Это клей Fancy. Из него слаймы получаются. Правда, сейчас, мне кажется, в магазинах трудно его найти, потому что это как-то, не такая уж и популярная марка. Это так, я еще с 1 класса он у меня лежит. Вот. Теперь вам покажу марку такого клея. Это прозрачный клей. Вот это белый клей. Это прозрачный, канцелярский. Вот. Из него слаймы получаются. Здесь 65 граммов. Можно купить такой побольше. Так, сейчас я вам покажу довольно-таки популярный клей. Прозрачный Эрик Краузер. Вот. В нем так много пузырьков. Ничего страшного. Вот, и он тоже рабочий клей. Мне кажется, кто хочет делать прозрачный слайм, в основном покупает такой вот клей. Эрик Краузер. Вот. Так, и давайте финальный клей. Марка клея. Вот такая вот. Это Office Sprays. Такая вот марка клея. Я почему-то... Я вот только сейчас заметила что это одинаковые марки. Посмотрите. Здесь, видите, это марка. И вот это абсолютно одинаковые марки. Я только сейчас, ребят, заметила, если честно. Так, вот, из них тоже получаются слаймы. Смотрите, сколько прикольные пузырьки там бегают. Но здесь уже 50... Ребят, вот я так удивилась. Смотрите, здесь 50 грамм. Да, а здесь 65. Сразу понятно что как бы здесь больше, что эта баночка выше. На самом деле нет, здесь больше. Ребят, ждите нового видео, когда я буду делать слайм, когда придут мои шармики. Это видео подходит к концу. Подписывайтесь на наш канал, жмите лайки и нажимайте на колокольчик. Всем удачи, всем пока!